Меценгерме балалар. Здравствуйте, ребята. Я рада приветствовать вас на уроке русского языка. Сегодня мы продолжаем изучать раздел «Моя семья и друзья». Тема урока – юрта, юрта, круглый дом. Чему ты будешь учиться на уроке? Ты продолжишь учиться понимать содержание текста, выразительно читать стихотворение, составлять рассказ из 4-5 предложений. Первое задание – отгадай загадку. В этом доме нет угла, до того она кругла. И такое вот жилище ты всегда в степи отыщешь. Правильно, юрта. Киезы. Задание второе. Послушайте текст юрта. Юрта – это удобный и практичный дом. Она легко собирается, разбирается и перевозится. Юрта не промокает от снега и дождя. Она хорошо сохраняет прохладу в жаркие дни. У юрты нет окон. Солнечные лучи попадают в юрту через круглые отверстия сверху, шанрак. Через шанрак выходит дым, когда семья зажигает огонь. Огонь разводят в центре юрты. Раньше он назывался очаг. Вся семья собиралась вокруг очага. С тех пор о родном доме говорят «родной очаг». Запомните и запишите слова юрта, киезъи. Сохраняет, сақтайды. Семья, отбасы. Очаг, ошақ. Дом, үй. Родной очаг, туған үй. Ответьте на вопросы. Почему юрту называют удобным домом? Правильно. Юрта легко собирается, разбирается, не промокает от снега и дождя, хорошо сохраняет прохладу в жаркие дни. Поэтому юрту называют удобным домом. А для чего в юрте шанрак? Верно, у юрты нет окон. Солнечные лучи попадают в юрту через круглое отверстие сверху, шанрак. И через шанрак выходит дым, когда семья зажигает огонь. Что такое очаг? Почему люди называют родной дом родным очагом? Верно. Огонь разводят в центре юрты. Раньше он назывался очаг. И вся семья собиралась вокруг очага. Поэтому люди называют родной дом родным очагом. Назови ключевые слова этого текста. Напиши их в тетради. Ключевые слова түйінді сөздер. Это, ребята, какие слова? Правильно. Юрта, сохраняет, шанрак, семья, очаг, родной очаг. Задание третье. Составьте рассказ о юрте по плану. Используйте слова-предметы, слова-признаки, слова-действия. Первое. Что такое юрта? Правильно. Юрта – это жилище, то есть место, где живет человек. Второй вопрос. Какой это дом? Верно. Это удобный и практичный дом. Третий вопрос. Что делают люди с юртой? Правильно. Люди легко собирают, разбирают юрту. Четвертый вопрос. Как попадают солнечные лучи в юрту? Верно. Солнечные лучи попадают в юрту через круглое отверстие сверху, шанрак. Пятый вопрос. Что делает семья около очага?
Правильно. Семья собирается вокруг очага. 6-й вопрос. А как ты понимаешь словосочетание «родной очаг»? Правильно, родной очаг – это родной дом. Молодцы. Задание 4. Прочитай выразительное стихотворение, выучи наизусть. В центре юрты есть очаг, в нем дымится курдак. Ты не враг здесь, только друг, в юрте все свои вокруг. Скажем громко, скажем вслух, ты мой друг, и я твой друг. Ребята, посмотрите на картинку. Вот какое настроение у хозяев и гостей юрты? Правильно, у хозяев и гостей юрты настроение очень хорошее, радостное, веселое. О каких положительных качествах характера людей говорит автор? Положительные качества людей – дружелюбные, гостеприимные. Напишите предложение. Казахский народ дружелюбный и гостеприимный. Назовите слова-признаки. На какой вопрос они отвечают? Народ какой? Дружелюбный, гостеприимный. Это слова-признаки. Отвечают на вопрос «какой?». Задание 5. Объясни пословицу. Напиши ее в тетради. Кто в юрту войдет, тот чаю попьет. Объясните значение этой пословицы. О чем говорится? Правильно, казахский народ очень гостеприимный. Кто войдет в дом, обязательно угощают чаем. Молодцы, ребята! Сегодня, ребята, вы научились понимать содержание текста, выразительно читать стихотворение и составлять рассказ из 4-5 предложений. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.